Ну вот только что я комментировал уже, пытался прокомментировать, если это возможно сейчас, буквально за три минуты после окончания игры, прокомментировать игру и дать ее оценку. У меня, я еще раз повторюсь, у меня сейчас переполняют эмоции из-за этого эпизода, который вот случился на какой минуте, я там не помню уже. Ну, вы сами знаете, о каком эпизоде я говорю. Это о неназначении 11-метрового ворота оболонь. Этот эпизод видели даже, наверное, с окружающих домов здесь стадион. И никто не имел э, сомнения, что там был 11-метровый. Но судья почему-то, ну, я не знаю, или он слепой, или он вообще не разбирается в футболе. Я вот уже говорил, да, что мы дома вот сейчас играли с Кременчугом. Били два пенальти. Но такой пенальти не заметить, это, ну, это ужас какой-то. Ну как мы вот можем вот этой молодой командой, которую мы вот буквально собрали по крупицам, играть в футбол. Я считаю, что мы, по крайней мере, очко сегодня заслужили. Да, имела оболонь преимущества. Ну так в футболе так бывает, да, как команда строит свою игру. Мы построили вот, вот таким образом и имели моменты. И вот этот момент, ну он мог решить судьбу игры. Поэтому я очень расстроен. Игру разбирать мы будем потом свою. А вот этим эпизодом, ну... Я не знаю. У меня просто нет слов, как вот, оценить действия арбитра.